Доброе утро! Вдохни ты сладкий аромат, и снова будешь весел рад. Прогонишь кашель вмиг один, помог лечебный наш жасмин. С давних пор люди использовали сладкий изысканный аромат жасмина, чтобы привлечь любимого человека. Также считалось, что жасмин гармонизирует атмосферу в доме и притягивает благосостояние. Жасмин садовый или чубушник был и остается традиционным растением русского сада. Наши предки выращивали его не только ради красоты и аромата цветов. Они верили в магическую и целебную силу жасмина. И с его помощью восстанавливали душевное равновесие, лечили простуду, бессонницу и ломоту в суставах. Чай из жасмина насыщает кровь кислородом и снимает спазмы сосудов. Поэтому его полезно пить в жаркую погоду, чтобы не получить солнечный удар. Цветки жасмина нормализуют пищеварение, уменьшают вес, выводят токсины из организма, стимулируют усвоение информации. Однако при передозировке жасмина может возникнуть сильный озноб. Жасмин используется при лечении глазных и кожных заболеваний. Измельченные листья жасмина прикладывают наружно при мозолях. Садовый жасмин богат эфирными маслами, салициловой, муравьиной и бензойной кислотами, полезными минералами и витаминами. Такой состав обеспечивает его противовоспалительные, обезболивающие, антисептические и ранозаживляющие свойства. Кроме того, масло жасмина содержит в большом количестве природный антидепрессант – эвгенол, способный нормализовать работу нервной системы. Сегодня я предлагаю вам следующий рецепт. Берем половину столовой ложки измельченных сухих молодых ветвей и листьев жасмина, заливаем кипятком и настаиваем 2 часа. Затем процеживаем и будем принимать по 2 столовые ложки 4 раза в день перед едой. Такой настой поможет при бронхите или бронхиальной астме. Так что будьте здоровы без всякой химии.